Электрик. Человек, который ошибается только 2 раза в жизни. Первый раз, когда он выбирает эту профессию, и второй раз уже непосредственно во время работы. Также электрики автоматически должны освоить профессию алкоголика. Потому что у пьяного электрика жизнь короткая, но яркая. Сейчас у нас такие электрики, что сразу после учебы половину нахер убивает током. А вторую половину убьет либо потом, либо уже в больнице те, кто сейчас учится на врачей. Электрик — это человек, который в любой момент работы может познакомиться с Богом.